Как звучит выгорание? Скажем честно, не очень приятно. Как визг пенопласта или слюнявое чавканье с открытым ртом, или скрип маркера по доске, или крик истеричного ребенка. И этот список можно продолжать дальше, но давайте не будем. Все, что будет сказано дальше, не слова специалиста в области психологии, а досужие домыслы человека, который ловит выгорание с завидной регулярностью. На почве творчества в основном. И это радует. Выгорание — это как будто бы физиологический и психический стопор, который организм врубает, когда уже дальше не надо, спасибо. А мы очень редко прислушиваемся к знакам, которые подкидывает нам организм. Ну и дураки. В моем случае выгорание происходит по одной и той же схеме, после чего я зарекаюсь, что в следующий раз сделаю по-другому. И до смешного все происходит в точности так же. Прям в деталях. Меня как ворону увлекает какая-нибудь блестящая идея, и я впиваюсь в нее до зубовного скрежета, кстати, иногда буквально. И иногда, чаще, чем хотелось бы, меня настигает бруксизм. Это когда ты во сне непроизвольно скрежещешь зубами, и тебе снятся сны про то, как у тебя зубы крошатся в нулину. Вот увлекает меня идея. И угол моего зрения сужается так, что все остальное вообще в принципе перестает существовать. 2 недели назад я заболел фотографией. И вот к сегодняшнему дню выжег себе глаза компом, когда пытался красить фотки в Lightroom, смотрел лекции Александра Медведева, самый поп-лектор о фотографии на Ютубе. Шея начала невыносимо болеть, потому что физически не мог оторвать себя от компа. А когда удавалось оторвать себя от компа, прилипал к экрану телефона. В итоге так уж вышло, что меня продуло нахрен. Я заболел. И чисто физически чуть замедлился. Вот это замедление позволяет физически и эмоционально восстановить силы и прийти в так называемое ресурсное состояние, из которого можно продолжить издеваться над организмом. Но в этом стопе можно успеть обдумать сделанное и как жить дальше. А жить нужно умеренно и в балансе, но как легко это произнести, вот настолько же это невозможно, невообразимо невозможно это прожить. Можно только разглагольствовать. Но что делать, будем учиться. К сожалению, без сознательного вмешательства в свою жизнь вряд ли можно говорить о каком-то развитии, разве что о случайном. Если ты чувствуешь, что выгорание близко, это значит, что уже поздно, забей и смотри, как сгорает твоя жопа. Тут нужна профилактика. Сбалансированно заниматься всеми сторонами своей жизни, заставлять себя отдыхать, найти себе хобби, уделять время родным и близким, быть умеренным в своем профессиональном развитии. И тогда с большой вероятностью, не с большой, а с большей вероятностью получится немножечко снизить количество эпизодов выгорания в своей жизни. А то, чем черт не шутит, забыть про них совсем. Хоть бы. Вряд ли я могу кому-то помочь своими субъективными разглагольствованиями, а вдруг? Ну вот, собственно, вот так звучит выгорание, по-моему.
Ну, давайте, не скучайте, скоро увидимся.